Ну что ж, очередное включение, очередной этап строительства. Напомню всем, меня зовут Артем, вы на канале Печки-Лавочки. Здесь мы занимаемся кладкой печей, каминов. В данный момент делаем вот такую вот красавицу каминопечечку. 3 на 3 кирпича. Шамотный пот почти уже выложен. Осталось 2 кусочка туда внедрить. Все мои контакты находятся на главной странице канала. Точнее, там номер телефона. Это Viber, WhatsApp, Telegram. Все на одном номере. Поэтому пишите, звоните, заказывайте, интересуйтесь. Единственная просьба, все это делать, именно если по звонкам, то с 8 до 9 вечера. Потому что в остальное время мы заняты работой, я занят съемкой. И отвлекаться особо не хочется. Поэтому я всем еще раз говорю огромный привет. На связи Артем, Беларусь, Осиповичи, Печки-Лавочки.